Поэтому, друзья, печь-камин с изразцовой оболочкой всегда более безопасна по сравнению с остальными с чугунными печами. Поэтому вы смело можете не переживать за то, что у вас тут бегают дети, есть домашние животные. Абсолютно будет безопасно и для них, с ними ничего не случится, никто не обожжется, даже взрослые, старшие и младшие, в общем, все будут иметь максимальный уровень безопасности. Вот. Главное, имейте в виду, что вот эта фронтальная часть, все-таки здесь сконцентрирован жар, здесь за стеклом огонь, поэтому эта часть все-таки остается небезопасной. Если вот эту зону вы оградите от контакта всех возможных людей, которые не контролируют свои действия, то можно сказать, что вы максимально обезопасили ваше пространство вокруг камина и сам камин.